Насправді вчитися у другу зміну це дуже зручно, тому що зранку ти можеш поїхати у справах в день повчитися, а увечері зустрітися з друзями. Наскільки всім відомо, то у студентів найактивніша пора це вночі. А ті, хто вчаться у першу зміну, все одно не вчаться в день. Вони вчаться вночі. І в чому наші привілеї це те, що ми можемо ще поспати зранку і бадьорами прийти на навчання. Ну, кроме того, что ты однозначно выспишься, ты можешь заниматься личными делами с утра. И еще третье, что я для себя могу отметить, это ты сто процентов не попадешь в пробку, когда будешь ехать в университет. Учаясь во вторую смену в институте журналистики, я могу позволить себе работать на двух работах. первой половине своего дня ты можешь заниматься своими справами. Особенно для меня это хорошая возможность отвидать курсы. И сходить до спортзала Мне кажется, что нет ничего хуже, чем просыпаться в 6 утра и ехать на 8 на пары Так ты всегда высыпаешься, ты всегда в хорошем настроении, отлично себя чувствуешь И ты ездишь на пары, и потом у тебя еще целый вечер, чтобы провести время с друзьями я высыпаюсь и занимаюсь спортом по утрам. Ну, во вторую смену очень классно учиться, потому что вот я, например, живу в общежитии, да, и у нас в институте вообще учатся достаточно творческие люди, и эти творческие люди очень любят повысыпаться. Общежитие ложится спать где-то часа в два ночи, ну и все тихонько где-то к десяти, к одиннадцати, так не спеша просыпаются. Также еще большой плюс, что можно поехать без пробок на занятия, или на работу. В определенные дни можно подольше поступать, а это дело я очень люблю. А в другие дни можно пойти, например, в зал на тренировочку и активно начать свой день и быть полной силы, энергии везде. Потому что можно просыпаться и успевать кучу дел сделать перед этим. Например, пробежаться или сделать какие-то физические упражнения или пойти позаниматься О! в спортзале. Я встыгаю с ранку сходить на студию, записать новую песню. Я встыгаю с ранку сходить на фотосессию, если нужно, на передачи, на потому что как раз прайм-тайм – это ранок и вечер, как раз я встыгаю. Потому что это лишняя возможность поспать, а также мы можем в сотрудничестве с Институтом международных отношений делать мероприятия нашего дискуссионного клуба пораньше, например, на нулевке на 12.40. Ну, потому что это позволяет студенту сочетать практику с работой. Потому что у меня сранку есть час, по-первых, поспать, в круге нормально поесть. Что в Зал. Короче, очень по всему. А вечером можно пойти встретиться с друзьями, например Или там сходить куда-то потусоваться И опять-таки утром выспаться Я люблю спать Я могу позавтракать А вечером после универа сразу пойти на ту А утром выспаться? А, ну, во-первых, можно выспаться Во-вторых, иногда очень здорово можно отложить свои домашние задания на утро Потому что я высыпаюсь Вночі я можу щось сам зробити, намо ну, до трьох, до чотирьох. І те, що коли ти їдеш на другу зміну на пари, ти не стоїш в заторах. Мені подобається, що в першу половину дня я можу зробити свої діла, і потім йти вже на навчому. Коли ми їдемо, в інститут, ніколи не пробок. Першочергово це, звісно, сон, але також я сам з гуртожиткою. Я не уявляю, як би я прокидався, у котрі я прокидався, щоб ще все встигнути перед тим як. Чисто на 19? Еще ехать туда хвилин так 20-25, а с заторами все 40. Мне нравится учиться на второй смене, потому что я живу на Троещине и на первую физически добраться просто бы не смогла.